Здравствуйте, друзья! Сегодня на канале история о том, как 1500 километров за рулем китайца способны одновременно влюбить и разочаровать. Владелец GATS GS3 рассказал все без прикрас. От скрипучих панелей до мощного сердца под капотом, от крохотного багажника до панорамной крыши. Готовы узнать, почему эта машина заставляет и улыбаться, и морщиться? Расскажу о своем GATS GS3. Как-то незаметно накатал 1500 километров. Теперь можно поделиться первыми впечатлениями от машины. Перед покупкой пересмотрел Москвич-3, Баик X35, Чанган 35, Черри Тига 4, Хавал М6 и Джулион. Увидел GATS GS3 и запал. Что из минусов для меня на данный момент? Коротковато сиденье спереди, хотелось бы сантиметров на 8 длиннее. Бачок омывайки маловат, 2,5 литра. Есть скрипы обшивки, но это лечится. Пластик в багажнике очень тонкий, легко царапается. Нет очешника, но если серьезно, мне не хватает ящиков и карманов для мелких вещей. 95-й бензин, но это плата за технологичный турбодвигатель. Китайская резина шумновата, просится шумоизоляция арок колеса. В целом шумоизоляция на твердую четверку. Багажник маловат, спасают складные задние сиденья. Рейлинги на крыше бутафорские, багажные системы не поставишь. Жду, когда появится фаркоп на него. 2 USB разъема. Поставил в прикуриватель разветвитель еще на 2. Модель новая, из допов ничего нет. Брызговики, пленки на магнитолу едут из Китая. Защита двигателя из Самары. Ковры Эва под заказ. Что из плюсов? Дизайн машины мне очень нравится. Приметная, из потока выделяется. Места в салоне для небольшой машины много, особенно сзади. Хоть сидушка и маловато, но за рулем можно устроиться с комфортом. За раз пробегал 400 с лишним километров. Не устал. Дисплей приборки и магнитолы яркий, на солнце не блекнет, не тормозит. Музыка у меня средняя комплектация ГБ с 4 динамиками. Звук отличный. Первая машина, где не хочется ничего делать с магнитолой. Динамика практически постоянно. По городу езжу в эко-режиме, но даже в этом режиме, если нажать педаль газа в пол, динамики хватает. Если надо резче стартануть, переключаюсь в спорт-режим. 170 лошадиных сил чувствуешь сразу. Очень тихий двигатель. По двору, если едешь потихоньку, пешеходы тебя не слышат. На больших оборотах движка не слышно, шумка двигателя отличная. Расход бензина небольшой. У меня в среднем город 8, трасса 7 литров на 100 выходит. Жена ездила на дачу, уложилась в 5,5, но это скорее исключение. Работа подвески комфортная, не жесткая и не очень мягкая, как резиновый мяч, плотная. Повороты проходят хорошо, но при полной загрузке авто зад подгуливает в поворотах. Балка сзади сказывается, приходится снижать скорость. Нравится работа коробки передач. В эко-режиме работает как вариатор. Переключения не чувствуются. В комфорте и спорт толчки переключения есть, но они не раздражают. К работе связки двигатель, коробка передач надо привыкать. Клиренс средний, 18 сантиметров. Мне даже по деревне ездить хватает, но без фанатизма. Комфортная работа климата, без глюков. Панорамная крыша с люком. Жена с ребенком до сих пор в восторге. Светодиодные фары ближний-дальний. Заводской автозапуск. Куча индивидуальных настроек под себя. Carbitlink, CarPlay и так далее. В итоге очень интересная машина, что по дизайну, что по начинке. По запчастям пока полная неясность, но кое-что уже начинает появляться в интернет-магазинах запчастей. Думаю, через полгода проблем не будет.
Если вы тоже считаете, что скрипучая обшивка и бачок омывателя Sprinter – это не повод разлюбить машину, жмите лайк и подписывайтесь. Потому что здесь мы разбираем автомобили без розовых очков, но с пониманием, что идеал существует только в воображении маркетологов. В плейлисте «Погак» вас ждут еще более неожиданные истории. Там есть ролик, где выясняется, зачем китайцы делают сиденья для людей ростом 1,60 м, и это объяснение вас удивит. А пока вы решаете, готовы ли заливать 95-й бензин в кроссовер ради панорамной крыши, я пойду измерять багажники дамских сумочек для научной точности сравнений.